На карте Тибета загораются точки, будто кто-то оставил живой след, оставляя холодный вопрос. Над облаками дрожит закрытая дверь, и никто не знает, что за ней, и тишина становится глубже. В дыму масляных ламп проступают глаза, которые не спешат открыться, будто тайна ближе. Озеро темнеет под облаком, словно внизу скрыта бездонная память под тяжелым небом. Под холодной травой лежат цари, о которых ветер говорит шепотом, в почти священной тишине. За деревянной решеткой ждут книги, которые не показывали миру, как след забытой истории. Чумалунгма молчит, будто сама решает, кого пропустить дальше, и воздух кажется старше. На перевале висят дары, словно здесь оставляют прежнюю жизнь, будто прошлое дышит рядом. Пустая пещера звучит так, будто в ней все еще кто-то молится, сохраняя тревожное молчание. Сегодня мы приглашаем вас раскрыть величайшие тайны Тибета. На рассвете Патала поднимается над Лхасой, как каменный страж, оставляя холодный вопрос. Дорога к Марпори ведет туда, где каждый шаг становится вопросом, и тишина становится глубже. Стена Паталы кажется утесом, построенным не для обычной жизни, будто тайна ближе. Темные окна Красного дворца смотрят вниз, как запечатанные глаза, под тяжелым небом. Старый замок на двери хранит тайну лучше любого рассказчика, в почти священной тишине. Узкая лестница уходит во тьму, где века стерли следы ног, как след забытой истории. Пыль в коридоре движется медленно, словно время здесь не закончилось, и воздух кажется старше. Толстые стены Паталы похожи на гору, внутри которой спрятана память, будто прошлое дышит рядом. С террасы Лхаса кажется далекой, а дворец все еще наблюдает, сохраняя тревожное молчание. За низкой дверью мерцает свет, но вход остается закрытым, словно древний знак. Под дворцом будто тянутся ходы, о которых говорят только шепотом, оставляя холодный вопрос. Пыльный сундук молчит, словно его не открывали целые поколения, и тишина становится глубже. Фрески в тени смотрят на нас языком, который почти забыт, будто тайна ближе. Золотые крыши сияют холодно, будто скрывают тяжелую историю под тяжелым небом. Внизу идут паломники, а дворец над ними остается неподвижным, в почти священной тишине. Черное окно отражает небо, но не выдает ничего внутри, как след забытой истории. Воображаемый архив под Паталой похож на сердце закрытой памяти, и воздух кажется старше. Рука паломника касается камня, и след веры исчезает в кадре, будто прошлое дышит рядом. В синий час Патала светится так, будто дворец не спит, сохраняя тревожное молчание. Ряд закрытых комнат напоминает дело, которое никто не разрешил открыть, словно древний знак. С высоты дворец срастается с горой, словно был частью скалы, оставляя холодный вопрос. Последняя дверь Паталы заполняет кадр и не дает ответа, и тишина становится глубже. Мы покидаем дворец, но его тень продолжает идти за маршрутом, будто тайна ближе. В луже Патала переворачивается, будто история смотрит из другого мира, под тяжелым небом. Молитвенные колеса ведут нас от дворца к сердцу старой Лхасы, в почти священной тишине. Средний широкий взгляд на Паталу оставляет больше вопросов, чем ответов, как след забытой истории. Утро Баркора движется кругом, как молитва, повторяемая веками, и воздух кажется старше. Камни перед Джокангом стерты телами тех, кто искал отряд, будто прошлое дышит рядом. Дым у ворот скрывает храм, будто вход появляется лишь избранным, сохраняя тревожное молчание. Медные колеса крутятся под руками, передавая слова без голоса, словно древний знак. Во дворе паломники ждут тихо, словно храм сам выбирает момент, оставляя холодный вопрос. Сотни ламп дрожат золотом, и каждая похожа на маленький знак, и тишина становится глубже. Внутренний зал темнеет, а воздух становится плотнее от молитв, будто тайна ближе. Джово виден лишь частично, как тайна, которую нельзя раскрыть сразу, под тяжелым небом. Сквозь дым глаза статуи кажутся живыми, хотя зал неподвижен, в почти священной тишине. Старый паломник склоняет голову, будто увидел то, что нельзя объяснить, как след забытой истории. Золото и ткань хранят следы рук, прошедших через века, и воздух кажется старше. Монах проходит мимо камеры, не нарушая тишину древнего зала, будто прошлое дышит рядом. Стены Джоканга помнят больше молитв, чем может выдержать камень, сохраняя тревожное молчание. Подношения лежат беспорядочно, но в этом хаосе есть точный смысл, словно древний знак. Столб дыма поднимается к балкам, как невидимый вопрос, оставляя холодный вопрос. С крыши Джоканга снова видна Патала, и круг истории замыкается.
и тишина становится глубже. Паломники движутся вокруг храма, превращая город в живую молитву, будто тайна ближе. Ноги переступают порог, и пустой кадр звучит громче слов под тяжелым небом. Статуя молчит, но именно это молчание заставляет слушать в почти священной тишине. Боковая святыня светится одна, словно ее берегли для позднего взгляда, как след забытой истории. Колокольчик в руке монаха дрожит, и звук будто режет тьму, и воздух кажется старше. Ночью стены Джоканга теплеют, но тайна не становится ближе, будто прошлое дышит рядом. Последний паломник падает в поклон, когда город почти замолк, сохраняя тревожное молчание. Дым храма растворяется в тумане, ведущем нас к воде, словно древний знак. Дверь Джоканга закрывается, оставляя только узкую полосу света, оставляя холодный вопрос. Дорога выходит из Лхасы, и горы начинают говорить вместо города, и тишина становится глубже. С перевала Ямдрок открывается как бирюзовый след среди скал, будто тайна ближе. Тень облака меняет воду, будто озеро скрывает другое лицо под тяжелым небом. Берег изгибается невозможной линией, словно его нарисовала память, в почти священной тишине. Вода стоит без ряби, и от этой тишины становится тревожно, как след забытой истории. Флажки бьются на ветру, а озеро внизу светится холодным синим, и воздух кажется старше. Белые дома у берега кажутся слишком маленькими перед этой водой, будто прошлое дышит рядом. Яки идут вдоль озера, а их отражения тают в синеве, сохраняя тревожное молчание. Минеральная кромка берега выглядит как след древнего высыхания, словно древний знак. Небо над Ямдроком меняется, и озеро отвечает другим цветом, оставляя холодный вопрос. Вода отражает снежную вершину, но ветер тут же ломает образ, и тишина становится глубже. Легенда ложится на берег тонкой линией, будто озеро охраняют, будто тайна ближе. Дорога над обрывом показывает, насколько мал человек у этой воды под тяжелым небом. Одинокая ступа стоит над Ямдроком, как знак без объяснения, в почти священной тишине. Под серым небом озеро светится ярче, чем должно светиться, как след забытой истории. Пустой берег тянется в туман, будто отсюда кто-то ушел недавно, и воздух кажется старше. Маленькие волны бьют по черным камням, считая время, будто прошлое дышит рядом. Силуэт проводника у озера кажется частью старой легенды, сохраняя тревожное молчание. Глубина Ямдрока не видна, и именно это пугает сильнее, словно древний знак. Свет скользит по воде, оставляя ощущение скрытого движения, оставляя холодный вопрос. Священная тишина озера звучит громче любого рассказа, и тишина становится глубже. Мы уходим от Ямдрока, но его цвет остается в памяти, будто тайна ближе. Пыль горной дороги поднимается, закрывая прежний путь под тяжелым небом. Вода исчезает за поворотом, и перед нами открывается долина в почти священной тишине. Последний широкий взгляд на Ямдрок похож на закрывающийся глаз, как след забытой истории. Облако накрывает озеро, будто стирает его с карты, и воздух кажется старше. Последнее отражение ломается, и маршрут ведет к царской земле, будто прошлое дышит рядом. Долина Ярлунг появляется спокойно, но ее тишина слишком древняя, сохраняя тревожное молчание. Курганы в траве выглядят как холмы, пока не вспомнишь о царях, словно древний знак. Старая царская дорога ведет туда, где история началась раньше хроник, оставляя холодный вопрос. Трава накрыла камень, но не смогла стереть его смысл, и тишина становится глубже. Погребальные холмы лежат широко, словно земля прячет династию, будто тайна ближе. Облако проходит над курганом, и тень делает его живым, под тяжелым небом. Разрушенная линия стены намекает на город, которого больше нет, в почти священной тишине. Юмбулаганг вдали напоминает первый вопрос тибетской власти, как след забытой истории. До буддийских храмов здесь уже звучала другая память, и воздух кажется старше. Каменный тур стоит один, будто указывает на забытый обет, будто прошлое дышит рядом. Исследователь мерит землю, но долина отвечает только ветром, сохраняя тревожное молчание. Ветер идет над могилами царей, не называя ни одного имени, словно древний знак. Изгиб реки показывает, почему эта долина стала началом, оставляя холодный вопрос. Забытый фундамент едва виден, но он держит вес прошлого, и тишина становится глубже. Вход в гробницу лишь намечен, и от этого он кажется опаснее, будто тайна ближе. Далекие всадники проходят как тень эпохи, которую нельзя вернуть, под тяжелым небом.
Рассвет касается курганов, будто будет тех, кого не стоит будить, в почти священной тишине. Цари будто возвращаются к небу, но земля все еще держит их, как след забытой истории. Осколок керамики говорит больше, чем длинная летопись, и воздух кажется старше. Сверху долина Ярлунг выглядит как каста первых решений, будто прошлое дышит рядом. Последний камень у могилы закрывает главу, но не ответ, сохраняя тревожное молчание. Дорога к Сакья уносит нас от царей к скрытым книгам, словно древний знак. Пыльный переход стирает долину и открывает крепость знания, оставляя холодный вопрос. Последний взгляд на Ярлунг оставляет чувство незаконченного рассказа, и тишина становится глубже. Тень от кургана тянется длиннее, чем сама история, будто тайна ближе. Стена Сакья стоит как крепость, построенная вокруг памяти под тяжелым небом. Ворота монастыря выглядят не как вход, а как предупреждение в почти священной тишине. Пустой двор Сакья кажется местом, где звук боится задержаться, как след забытой истории. Темный коридор ведет к библиотеке, которую не показывают сразу, и воздух кажется старше. Дверь библиотеки закрыта так, будто за ней лежит другой век, будто прошлое дышит рядом. Стена рукописей поднимается выше человека, как архив мира, сохраняя тревожное молчание. Пыль на текстах делает каждую строку тяжелее обычной бумаги, словно древний знак. Монах с лампой освещает книги, и тень читает вместе с ним, оставляя холодный вопрос. Страница астрономии показывает небо так, будто его считали иначе, и тишина становится глубже. Медицинский текст хранит знания, пришедшие из долгих наблюдений, будто тайна ближе. Текст о циклах мира звучит как предупреждение из прошлого, под тяжелым небом. Скрытая полка намекает, что самое важное не стоит на виду, в почти священной тишине. Красная стена Сакья снаружи кажется спокойной, но непростой, как след забытой истории. Молитвенный зал в полумраке держит дыхание древних голосов, и воздух кажется старше. Деревянные балки скрипят так, будто помнят каждую зиму, будто прошлое дышит рядом. Каталожный стол выглядит как место, где память пытались упорядочить, сохраняя тревожное молчание. Тень ученого у стеллажа делает библиотеку почти живой, словно древний знак. Чернильная линия на странице пережила руки, которые ее писали, оставляя холодный вопрос. Угол крепости напоминает, что знания здесь тоже защищали, и тишина становится глубже. Библиотека Сакья выглядит как память, сложенная в стены, будто тайна ближе. Запертый шкаф заставляет спросить, что осталось вне списка, под тяжелым небом. Некоторые знания не выставляют, потому что они слишком тяжелые, в почти священной тишине. Мы покидаем Сакья, но книги будто продолжают шептать, как след забытой истории. Дорога к Эвересту начинается там, где воздух становится тоньше, и воздух кажется старше. Последний широкий кадр Сакья закрывает дверь за библиотекой, будто прошлое дышит рядом. Книжная пыль растворяется в дороге, ведущей к белой стене гор, сохраняя тревожное молчание. Рангбук появляется у подножия мира, где небо кажется ближе, словно древний знак. Белая стена Эвереста поднимается так, будто закрывает горизонт, оставляя холодный вопрос. Камни монастыря Ронгбук лежат перед горой, как древний порог, и тишина становится глубже. Монахи перед Чомалунгмой кажутся маленькими, но не потерянными, будто тайна ближе. Альпинисты проходят мимо молитв, и два мира встречаются на ветру, под тяжелым небом. Кислородные баллоны напоминают, что гора не принимает слабость, в почти священной тишине. Флажки на гребне бьются так, будто спорят с высотой, как след забытой истории. Снежная пыль летит по склону, стирая границу между землей и небом, и воздух кажется старше. Облако закрывает Чомалунгму, словно гора не хочет быть увиденной, будто прошлое дышит рядом. Из окна храма вершина выглядит ближе, чем человеческая смелость, сохраняя тревожное молчание. Двор монастыря молчит, и эта тишина тяжелее камня, словно древний знак. Радиосигнал экспедиции звучит чуждо среди молитвенного ветра, оставляя холодный вопрос. Старое и современное стоят рядом, но не объясняя друг друга, и тишина становится глубже. Гора отказывает без слов, и каждый понимает это по-своему, будто тайна ближе. Масляная лампа горит против снега, как маленькое упрямство жизни под тяжелым небом. Долгая дорога к Ронгбук показывает, что вершина всегда дальше, в почти священной тишине. Стена Мани держит молитвы там, где воздух режет грудь, как след забытой истории. Ночь в Ронгбук делает Эверест почти невидимым, но более сильным, и воздух кажется старше.
Ветер звучит как дыхание горы, которая не спит, будто прошлое дышит рядом. Кажется, проход разрешен только тем, кто умеет молчать, сохраняя тревожное молчание. Колокол монастыря отвечает вершине одним холодным ударом, словно древний знак. Мы уходим от Ронгбук, но гора еще долго остается за спиной, оставляя холодный вопрос. Снег переходит в камень, и путь становится жестче, и тишина становится глубже. Последний широкий взгляд на Рондбук оставляет Мирку подножия, будто тайна ближе. Последний проблеск вершины исчезает, как знак, который нельзя удержать, под тяжелым небом. Звук молитвы тает в ветре, ведущем к перевалу Дрол-Мала, в почти священной тишине. Дрол-Мала встречает нас воздухом, в котором трудно думать, как след забытой истории. Тонкая тропа поднимается туда, где тело начинает спорить с духом, и воздух кажется старше. Старая одежда на камнях говорит о людях, оставивших часть себя, будто прошлое дышит рядом. Туннель из флажков дрожит, словно путь проходит между мирами, сохраняя тревожное молчание. Замерзшее подношение показывает, как долго здесь держится просьба, словно древний знак. Дыхание паломника рвется, но шаг все равно продолжается, оставляя холодный вопрос. Оставленная прядь волос выглядит как маленькая смерть прежней жизни, и тишина становится глубже. Тело слабеет на высоте, и каждый метр становится испытанием, будто тайна ближе. Камень и небо здесь ближе друг к другу, чем человек к ответу, под тяжелым небом. Точка перехода кажется простой, но внутри нее меняется смысл пути, в почти священной тишине. Старую жизнь оставляют на камнях, чтобы вниз уйти другим человеком, как след забытой истории. Ветер стирает следы, будто перевал не хочет хранить имена, и воздух кажется старше. Здесь нет чудесного света, только холодная правда высоты, будто прошлое дышит рядом. Тень на снегу движется медленно, как память о прошедшем страхе, сохраняя тревожное молчание. Спуск начинается тихо, но тело еще помнит высоту, словно древний знак. Флажки крупным планом выглядят как тысячи незаконченных молитв, оставляя холодный вопрос. Беззвучный плач на перевале слышит только ветер, и тишина становится глубже. Каменный знак стоит там, где слова становятся лишними, будто тайна ближе. Хребет жизни и смерти не пугает громко, он просто молчит под тяжелым небом. Мы покидаем перевал, но он забирает прежнюю легкость в почти священной тишине. В ткани на ветру остается память тех, кто прошел раньше, как след забытой истории. Последний широкий кадр. Дрол-Мала похож на границу между жизнями, и воздух кажется старше. Ветер превращается в эхо и ведет нас к пещерам, будто прошлое дышит рядом. Последний шаг вниз возвращает тело, но не прежнего человека, сохраняя тревожное молчание. Пустой кадр перевала говорит больше, чем любой голос, словно древний знак. Скала Драк-Ерпа открывается, будто сама гора стала монастырем, оставляя холодный вопрос. Устье пещеры темнеет, как вход в чужую память, и тишина становится глубже. Первый интерьер пещеры встречает нас холодом и полной тишиной, будто тайна ближе. Место медитации выглядит простым, но в нем слишком много времени, под тяжелым небом. Ветер звучит как чант, хотя вокруг нет ни одного голоса, в почти священной тишине. Позади камеры пусто, но ощущение присутствия не исчезает, как след забытой истории. Лампа на камне дрожит, превращая тьму в живую стену, и воздух кажется старше. Паломники на тропе к утесу идут так, будто поднимаются внутрь себя, будто прошлое дышит рядом. Эхо отвечает слишком точно, и пещера кажется глубже, чем есть, сохраняя тревожное молчание. Фактура стены хранит следы рук, дыма и долгих зим, словно древний знак. Старый отпечаток ладони выглядит как подпись без имени, оставляя холодный вопрос. Из пещеры мир кажется далеким, будто его оставили снаружи, и тишина становится глубже. Монах сидит неподвижно, и время вокруг него становится медленнее, будто тайна ближе. Звук не имеет источника, но пещера все равно его возвращает, под тяжелым небом. Шар в пещере висит тихо, как просьба, оставленная без свидетелей, в почти священной тишине. Темная трещина в скале похожа на строку, которую нельзя прочитать, как след забытой истории. Пещеры Драк-Ерпа на склоне выглядят как окна в прошлое, будто прошлое дышит рядом. Пещеры Драк-Ерпа на склоне выглядят как окна в прошлое, будто прошлое дышит рядом. Закат на Ерпа окрашивает камень так, будто гора закрывает глаза, сохраняя тревожное молчание. Мы уходим из пещеры, но эхо еще долго идет следом, словно древний знак. Эхо становится ветром и открывает дорогу на север, оставляя холодный вопрос.
Последний взгляд на Драк-Ерпа оставляет скалы без ответа, и тишина становится глубже. Внутренняя тень пещеры гаснет, но вопрос остается, будто тайна ближе. Северная тропа уводит нас туда, где почти нет стен, под тяжелым небом. Чангтанг впервые открывается горизонтом, который кажется бесконечным, в почти священной тишине. Черная палатка кочевника стоит одна против огромного неба, как след забытой истории. Стадо яков движется широко, как древний ритм этой земли, и воздух кажется старше. Соленое озеро вдали блестит, будто зеркало без зрителя, будто прошлое дышит рядом. След костра у палатки говорит, что люди здесь были лишь мгновение, сохраняя тревожное молчание. Каменный круг на плато выглядит как знак, забытый ветром, словно древний знак. Следы исчезают в пыли, и дорога будто сама себя стирает, оставляя холодный вопрос. Маленькая фигура человека показывает настоящий масштаб Чангтанга, и тишина становится глубже. Пустая дорога уходит в горизонт, где история больше не держится, будто тайна ближе. Утренний иней покрывает траву, превращая плато в холодную книгу под тяжелым небом. Колокольцы стада звучат далеко, будто прошлое не хочет молчать, в почти священной тишине. Покинутый лагерь оставляет только форму жизни, ушедшей дальше, как след забытой истории. Небо над плато слишком велико, и под ним исчезают все объяснения, и воздух кажется старше. История здесь без стен, только ветер и редкие следы, будто прошлое дышит рядом. Ветер глотает имена, оставляя на земле одну пыль, сохраняя тревожное молчание. Маршрут вспыхивает снова, связывая дворцы, озера, горы и пещеры, словно древний знак. Тибет молчит, потому что некоторые тайны не нуждаются в защите, оставляя холодный вопрос. Последний флажок задает вопрос, на который путь не ответил, и тишина становится глубже. Карта гаснет точка за точкой, как дело, закрытое без вывода, будто тайна ближе. Пустой Чангтанг остается в кадре, пока горизонт не растворяется под тяжелым небом. После тишины слышен только ветер, и он знает больше нас, в почти священной тишине.